Всем привет! Давно не слышались мы с вами. И сегодня я вам покажу, как можно нарисовать вот такой вот зимний и уютный рисунок с камином и двумя кружечками какао. Как всегда, без лишних слов сразу приступаем к делу. Начинаем с зеленого фона, но заполнять весь лист зеленым цветом совсем не обязательно. Да и после будет удобнее, чтобы последующий цвет не смешивался с зеленым. После слева наметим основу нашего камина. По сути, это два прямоугольника, один сверху, другой снизу. И все это светло-коричневым бежевым цветом. Пол сделаем красно-коричневым. Есть, кстати, такой цвет, как красная охра. Вот им я пользовалась в этом рисунке почти постоянно. Немного выравниваем цвета и делаем их более однотонными. После уже можно наметить проем в камине, где будет гореть огонь. Делаем это темно-коричневым цветом, можно даже добавить немного черного. А вот теперь начинается самое интересное. Будем рисовать много кирпичиков. И не просто много, а целую тонну. Берем цвет, похожий на цвет пола, и начинаем рисовать кладку камина. Все кирпичики у нас идут горизонтальными рядами. Старайтесь рисовать каждый новый ряд со сдвигом в сторону. Так будет выглядеть разнообразнее. Проем камина отдельно выделяем кирпичиками, рисуя их по контуру камина. Вообще можно было сделать наоборот и вместо того, чтобы рисовать кирпичи, просто прорисовать прожилки между ними. То есть как сетку такую нарисовать. Но я считаю, что рисуя каждый кирпичик в отдельности, вы сделаете рисунок реалистичнее и эффектнее. Снизу можно нарисовать что-то вроде плинтуса и заодно разделить пол со стеной. Кстати, по-хорошему надо было нарисовать плинтус с небольшим сдвигом назад, так как все-таки камин у нас должен стоять впереди стены, а не сливаться с нею. В общем, заметила я это только сейчас, монтирую видео и говорю вам об этом просто для того, чтобы вы при желании внесли изменения в рисунок. Также нарисуем полочку на камине, делаем ее красно-коричневого цвета. Теперь давайте нарисуем тень у нашего камина темно-зеленой краской. Просто добавьте к зеленому побольше голубого, и у вас получится вот такой цвет. Кстати, им же мы нарисуем венки на камине. Один будет круглым и висеть по центру, а другой будет висеть на полке. Зелень я рисовала точечными движениями. После темно-зеленого пройдитесь светло-зеленым, и зелень станет объемнее. Теперь нарисуем огонь светло-желтым цветом. Лучше рисовать его снизу вверх, тогда у вас точно получатся языки пламени. Также я затемняю пространство за пламенем, так как мне оно показалось недостаточно темным. На венках ставлю несколько красных точек группами по 3 штуки. Таким образом мы не только добавляем ягоды, но и разбавим зеленый цвет. Теперь берем белый и рисуем как бы второй огонь перед первым. Так мы сделаем его ярче. Проставляем точки на венках белым цветом, и они превратятся в светящуюся гирлянду. На полку камина поставим 3 свечки, просто 3 разных по размеру прямоугольника и сверху желтый огонек. Итак, атмосфера становится уютнее. Наконец переходим к кружкам. Вначале белым цветом намечаем контур. Не забываем делать скругленное дно и края. Помните, что все окружности, которые мы видим в реальности, мы рисуем овалами на бумаге, так как видим объекты в перспективе. Вокруг коричневым цветом наметим стол. Также рисуем ручку у одной кружки, а у другой представим, что ручку мы не видим. Внутреннюю часть кружек нужно сделать темнее, можно использовать серый цвет. Так как у нас кружки с какао, то, конечно же, жидкость рисуем коричневой. У
кружек с одной стороны должна быть небольшая тень. Я использовала бежево-коричневый для этой цели. Каемочку я сделала голубой, но мне кажется, и белыми кружки тоже неплохо смотрелись, так что все на ваш вкус и цвет. Еще я добавила сверху сливок в виде белых облачков. Чуть позже, кстати, посыпем их шоколадом. Ну а пока дорисуем детали. Во-первых, круглые красные подставки у кружек. Во-вторых, известный бело-красный леденец в виде закругленной палочки или трости. Кстати, подскажите мне в комментариях, как вообще вот эта вот штука называется. Также не забываем про тени от кружек. Представим, что главный источник света у нас все-таки огонь в камине. Следовательно, все тени будут падать от него. Ну и напоследок, как я и обещала, посыпем сливки шоколадом. Просто ставим много маленьких коричневых точек сверху сливок. И вот что у нас получилось. Надеюсь, что несмотря на окончание праздников, мне удалось продлить ваше новогоднее настроение этим рисунком. Заглядывайте ко мне в телеграм-канал, там я выкладываю особый контент и вообще пишу новости канала и не только. Спасибо, что досмотрели до конца, и до скорого!